Дорогие друзья, всем привет! Я сижу у себя в машине Renault Logan 9 года, двигатель 1.4. У меня вопрос стал со скрипом руля. Появились характерные звуки и скрип. Я до этого разбирал руль в сервисе с человеком. И мы там смазали пластики все, то есть промазали хорошенечко, и рулевую колонку тоже смазали медной смазкой. Скрип пропал на какое-то время, то есть там, на 2-3 дня. Сейчас прошла неделя, и скрип уже опять появился, и характерные звуки тоже есть, когда трется пластик друг об друга. Сейчас я покручу руль активно и попробую записать эти звуки на видео. Надеюсь, вам были слышны все звуки, и вы сможете мне что-нибудь подсказать по этому поводу. Я буду очень благодарен вам. Всем спасибо за внимание. До встречи.